Стук колес поездов. То туда, то сюда. Сколько будет дорог впереди. Средь полей и домов нас несут поезда в города, где живем мы одни. И под свист темноты, и под гнет суеты мы гуляем по новым местам. Дышим городом тем, где горят фонари, где бежит кто куда по делам. И среди пустоты ты стараешься быть кем-то смелым и верным себе. Чтоб с ума не сойти, начинаешь вдруг жить с обезумевшей верой внутри, что грядет что-то большее там впереди, что все это как будто игра, а ты станешь сильней и мудрее в пути, и к тебе благосклонна судьба. И в такие минуты, забыв о тоске, ты счастливый бросаешься в путь. Ты идешь по Москве, улыбаясь судьбе, не боясь в суете утонуть.